Здравствуйте, Стукалова Ольга, ветер перемен. И раз уж я здесь, и такая погода замечательная, я хочу с вами подышать. Давайте подышим. 5 стихий Усин. Хорошо, Усин, синцы, 5 стихий. Хорошо, положили ручки на шар. Огонь, сердце красное. Повторяем еще разочек. Если я это видео выслала, ничего страшного. Повторяем. Огонь, сердце красное. Делаем вдох. И создаем красный огненный шар. Вдох, орган, сердцем. Вот, спокойно дышим. Вдох. Создаем, можно глазки закрыть. Создаем стихию огонь. Вдох, выдох. Хорошо, еще вдох. Выдох, хорошо. И еще вдох. Выдох. Хорошо. Стихии земля, селезенка желтая, потом легкие белые воздух, да, делаем вдох, желтый шар создаем, белый шар, выдох, еще вдох, работаем со стихиями, выдох, хорошо, создаем шар и видим этот желтый шар, и видим белый шар, ко мне птичка прилетела еще, вдох. И выдох. Вот, создаем мыслеобраз. Земля, селезенка желтая, воздух легкий белый. Хорошо. Теперь вода, почки темно-синие или черные, вдох. И притопили темно-синий шар. Еще. Вдох, вода стекает по пальцам. Какая вода? Прозрачная. Прозрачная, прохладная вода стекает по пальцам, притопили шар, выдох. Хорошо, еще вдох и выдох. Хорошо, щепот делаем. Вверх-вниз, вдох, как айхэ. Выдох. Хорошо, теперь к себе, от себя. Печень зеленая, стихии дерева или жизнь. Вот эти места тянем. Хорошо, еще вдох. И выдох делайте со мной. Еще вдох. И выдох. Вот, дышим. Вдох. Выдох. Хорошо. Еще вдох. Зеленый шар толкаем. Видим зеленый цвет. Подвесили шарик зеленый. Толкаем зеленый шар. Еще вдох. Хорошо. И выдох. Хорошо. Вдох-выдох. Вот он шар. Мы с ним работали. Вдох-выдох через треугольник. И еще вдох-выдох. И еще вдох-выдох. Спасибо.